Он всегда делал это в одиночестве, поздно ночью, за запертой дверью. Никто не знал, ни друзья, ни родные. Но глубоко внутри он знал, это была не просто привычка, это была тайная война. Его звали Даниил, 28 лет, умный, талантливый, привлекательный. Но каждую ночь его затягивал ритуал, после которого он чувствовал только пустоту. Он клялся себе в последний раз. Но наступала следующая ночь, и снова экран, видео, тишина и стыд. То, что начиналось с любопытства, стало утешением. Утешение превратилось в жажду, а жажда захватила его. Он больше не жил. Он гнался за моментами, которые исчезали, не успев начаться. Самое страшное, ему это уже даже не нравилось. Мозг требовал больше, а сердце ничего не чувствовало. И он начал спрашивать себя, что если я сломался? И вот однажды все изменилось. Тихий стук. Его младший брат с широко открытыми чистыми глазами. В этом лице он увидел себя, любознательного, надеющегося, невинного. И тогда его пронзила мысль, а если он пойдет по моим следам? В ту ночь он не включил экран, не сбежал. Он остался с болью и позволил тишине обжечь. Он нашел нечто неожиданное, голос из прошлого, стоиков. Они верили, обретая контроль над желаниями, мы начинаем обретать свободу. Он заменил экран на тишину, привычку на размышление. И медленно, с болью, он начал возвращать то, что потерял. Не только время, не только энергию, но себя. Это не история о стыде и не о приговоре. Это о битве за контроль, которую никто не видит. Потому что настоящая сила не просто в том, чтобы отказаться один раз, а в том, чтобы снова подняться. И снова, и снова, и снова. Ты не твои желания. Ты тот, кто может ими управлять.